Дни и ночи службу трудную вели. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли мерцающим звездам, ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну. Акция «Бессмертный полк». Мы вспоминаем всех, кто отдал свою жизнь за великую победу. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. На главе колонны «Бессмертного полка» знамя победы. Знамя победы является официальным символом победы советского народа и вооруженных сил фашистской Германии в Великой Отечественной войне. Память о тех, кто нелегкой ценой завоевал для нас победу, должна жить в наших сердцах вечно. Потому что их подвиг воистину бессмертен. Навечно останутся в наших сердцах имена героев, отдавших свою жизнь за наше будущее. Thank you.
командир полка подполковник.